Здравствуйте, мальчишки. Будущие футболисты, которые должны показать, какой футбол в городе Днепропетровске. Не так, как мы сейчас краснеем за наших взрослых футболистов. Желаю вам успехов. Я сам тоже был футболистом команды «Шахтер». Успехов вам, мальчишки. На наших всех наших турниров. Дорогие детки, поздравляю вас с этим спортивным праздником И поздравляю вас с наступающим новым учебным годом Желаю вам и спортивных побед, и, и хороших успехов в учебе вы здоровыми, активными участниками и спортивных соревнованиях, и пусть победит все дети. Мы на вас надеемся. Простите, как, вас, мы слить, с не Это наш спонсор турнира, зам финансовой компании Телеги. Я хочу сказать, у нее болит горло, но она желает вам победы успехов и, самое главное, высоких спортивных результатов. Так, ребят, значит, главный спонсор, мы сказали, Леонид Григорьевич, вот наш депутат городского совета, все это его. Ну, кто нам еще будет помогать, пусть приходят, помогают. Подарят деткам что-то хорошее, подарят. И мы им будем благодарны. А сейчас они подарили манишки. Футбольная форма. Команда Зенит. Где она? Зенит. Дима, прошу вас. Где манишки? Манишки, где, где? Построились. Быстрее, ребята. И, их же одевайте, иди играем. Хорошо. Спасибо вам большое. Вот они дарят команде манишку. Спасибо. Хорошо. хорошо. Да, одевайте сразу. Значит, и манишки подарили команды, наши тоже самая активная команда. Вот, скляр подарил вот им на память, так что мы никто не забываем, вам обещали. Следующий турнир для всех, следующий турнир 10, 10 сентября, здесь же также приходим в 9 часов, и он посвящен памяти Сережи Перхуна и честь дня города, как раз день города будет в это время, вот раз этот проведем турнир 10 сентября и потом 1 октября. Пути турнира. На сегодняшний момент на турнир прибыло 53 команды. Дети до 10 лет сыграли уже две игры. Сыграли парус, парус 1 Днепр. Победил парус со счетом 3-0. Парус 2 Надежда 147, первая команда. Парус 2 выиграл Следующая игра будет парус, Надежда 147, вторая команда. Дети 11-13 лет. Метеорит Реал, первая игра. Тем Лива Юнайтед. Фанта Лива Юнайтед 2. Кучеревского Барса. Кирова Зенит. Надежда 147 Ливерпуль. Спрайт Торпеда. Дети 14-15 лет. Победа Скиф. Первая игра. Вторая. «Кирова... Кирова Стандарт. Третья. МКГ Апрель. Четвертая. Юбилейный Биола. Сейчас я вам все скажу. 16-17 лет. Первая игра уже сыграна. Играл Скиф с 2 Скиф одержал победу со счетом 6-0. Следующая игра Олимпик Реал. Третья игра Зенит Спа. Фаворит Батумская. Арсенал Торпеда. Надежда 147 Динамо. 18 лет и старше. А ну ставьте на место. Первая игра. Метеорит Вячеслав. Вторая. Калиновая Санта третья